Корабли в моей гавани. Мы не летим, мы плаваем. Ошибки прошлого не могут быть исправлены. И как бы я хотел опять держать ее за руку, но держу лишь память, а любовь отравлена, отравлена ссорами, ложью и недоверием. Искренность осталась там, за всеми закрытыми дверями. Судьба проверяет нас новыми потерями, накрывает мою душу, как зима, метелями. И вот приходит ночь, самое время для творчества. Бумага, ручка и одиночество. Музыка, королева, здравствуйте, ваше высочество. Я вам служу, как рыцарь завещала пророчество. В этом бескрайнем море наши корабли застыли в шаге от ненависти до любви. И никакие маяки не посылают нам огни. Не могу ее достать на расстоянии руки. По разным берегам и давно не зовем друг друга по именам. Но мое послание улицам и городам: наши корабли проплывут по любым волнам. Любовь, она же вечная, история продолжилась. Я поднялся и пошел, я должен был простить, забыть, чтобы дальше жить, чтобы иметь право сейчас об этом говорить. Покорить вершину и дойти до конца — это не одно и то же с тем, чтобы покорить сердца. Я видел их глаза, что не хотели верить, и я прохожу свой путь философии бойца. Ну а внутри столько надежды и доброты, так хочется уйти подальше от пустоты. Так хочется остаться, чтобы воплотить мечты. Не могу без музы, как корабли без воды. Мои слова просты, но сложные намерения. Мое послание героям нашего времени. Хочу, чтобы вы верили, что мы идем к свету, и что любовь бескрайняя, бескрайняя, как небо. MC 47. 47.